вообще не хочу лезть в твою жизнь. Просто есть люди, которые не считают это нормальным. Это ты мне про нормальность говоришь? Это после всего, что ты сделал, ты мне про нормальность говоришь? Ты говоришь мне про нормальность. Да, Кость, ну зачем? Ты сейчас будешь... Ты понимаешь, что можешь сломать просто судьбу себе. А ты сколько ей. поломал? Маме, мне, Лизе.